У нас такой интересный результат выходит. То есть мы решили делать домашние группы, и вообще система группы 12 более, что-то более серьезное. В прошлый раз, на прошлой лидерской, здесь выступала сестра из церкви, лидер, да, Светлана, и говорила о том, что откровение, которое она получила, и которое мы все должны были получить, и это откровение заключается в том, что не система прежде, а люди прежде. То есть она говорила о том, что она раньше, как своим относилась, это в том, что вам надо набирать группу 12, группу ради статистики, чтобы просто показать лидеру или пастору, что вот у меня все в порядке. Но не только для этого, но как бы это тоже имело место. А вот мы говорим людям, мы меняем это положение. Наоборот, не так я говорил на самом деле. И не так должно это быть. Это должно быть, потому что мы любим людей. И мы хотим прикасаться к ним. Мы хотим помочь им состояться. Поэтому мы набираем группу 12, чтобы помочь людям. И чтобы отдать из того, что я имею, отдать людям, как конкретному человеку. Тем более, что у нас церковь большая, тысячные людей церкви. И нельзя прикоснуться к каждому человеку на служение. Поэтому группа 12 для нас это место любви. Это место реализации Божьего плана, отношения с людьми, когда мы можем говорить, мы вас любим не только на слова, но на деле. Это во-первых. Во-вторых, она затронула вопрос о том, что вот она раньше так понимала так, что вот вы, у меня видение, допустим, на институте, у нее было видение. Я говорю, вы помогите мне осуществить мое видение. И Бог вам даст людей, которые вам тоже помогут осуществить ваше видение. То есть, Бог вас мне дал, чтобы вы помогли мне мое видение исполнить. То есть, мы все работаем на одно видение, на мое видение, и я говорю, нет, это неправильно, и она поняла, это получили откровение, что многие люди, может быть, среди нас так и мыслят. А я говорю, нет, не так это должно быть. Люди, которые Бог дает нам, моя забота как лидер, на то я и лидер. Я не жду, чтобы они помогли мне исполнить мое видение. Я уже состоялся, как бы. Я уже нашел себя. Поэтому я помогаю вам исполнять свое видение, найти себя, исполнить свое видение, и помогая вам исполнить свое видение, я автоматически исполняюсь. Вы понимаете, да? То, как мы перестраиваемся. То есть не группа 12, потому что надо собирать, потому что это система церкви, это потому что все требуют, нет. А потому что группа 12, через это мы можем конкретно о людях заботиться. Поэтому мы имеем группу 12. Во-вторых, мы лидеры, которые есть. Кто здесь лидер? Поможите вашей рукой. Спасибо. Лидер не делает домашние группы, не собирает людей, чтобы его подопечные помогли ему исполнить свое видение. Неправильная постановка вопроса. Мы, как лидер, помогаем людям, кого Бог приводит к нам, помогаем им состояться. Тогда возникает такой вопрос, а пастор, вот мне Света, это умница, она мне такой вопрос задала. А пастор, вот я тогда начну им помогать исполнять их видение, а кто со мной пойдет в институт? Я говорю, во-первых, есть разные группы людей. Люди, которые только что пришли из мира, они пока дойдут до того, как получить свое видение, до того, как они начнут исполнить свое видение, они, конечно, исполняют ваше, то, что вы говорите им. Но вы идете к тому, чтобы им помогать свое найти. Пока вы помогаете им найти свое место, они, конечно, делают то, что вы говорите им. Во-первых, они это делают. Во-вторых, люди, даже которые уже нашли свое, вы им показываете, как им свою землю охватывать и возделывать. В это время, пока они еще приходят к вам, они на месте у вас помогают вам это делать, пока вы помогаете им. То есть вы не требуете. То есть главный вопрос в том, что мы не требуем у людей. Мы не используем наше положение как лидер, чтобы требовать. Мы просто помогаем им, и они, видя, что мы им помогаем, если они нормальные,
Ani budu priznateni vam. I ani etim samim pomogaju vam делать ваше видение. Допустим, как наша церковь здесь, пасторство Божье в общем. У нас вот церкви дошерные, да, по местам. То есть в свое время Бог мне дал это откровение, и я отпустил их, благословил. Я говорю, давайте, стройте. Но они строят свои церкви, этим самым они созидают общее пасторство Божие. И они это знают, откуда они вышли, они это знают, как они пришли, они это помнят, как Бог через пастора Сандея их поставил, и поэтому, даже если им не нравятся некоторые вещи систематически, которые я делаю, но если все пришли консенсус, и мы говорили, мы будем это делать, они все равно идут сюда, допустим, может быть, кому-то бы хотелось иметь сегодня, понедельник, что-то другое, потому что все имеют разные свои видения и понимания, но потому что он понимает, что мне тоже дали это удел, мне тоже кто-то доверил, мне тоже помогли, поэтому он себя перестраивает, уступает как бы, и идет на общие какие-то мероприятия, на ночное, на какие-то посты, на лидерские, как это, потому что мы договорились об этом. Вот так и домашние группы, то есть человек понимает, вы, конечно, скажете, но есть такие сумасшедшие, которые не поймут, Бог им судья. Те, которые не поймут, значит, никогда не состоятся. 100%. Потому что это натура Бога. Ты даешь людям, если они побегут, они получают от тебя и побегут, и не дадут никому обратно. Или себе начинают на себе работать как эгоцентричность, то они просто развалятся, рано или поздно. Или кто-то начнет их разваливать. То же самое, что они посеяли у вас, то другие начнут сеять в них. То есть, но мы, если мы построим такое правильное, самое главное для вас, как лидер, чтобы у вас было правильное отношение, то есть мое сердце перед Богом должно быть правильно. Не все равно, как кто себя поведет. Не все равно, что кто думает. Я должен быть прав перед Богом. Что перед Богом я чист. Я помогаю Ему. Я толкаю Его. Я хочу Ему помочь. Не чтобы Он работал на мое видение. Я даже такое понятие не могу понять. Даже мне в голову не приходят такие вещи. То есть я всегда как-то держим всегда о том, чтобы просто людей. Я всегда говорю, если вы попали ко мне, вы состоите. Все. И я хочу, чтобы все лидеры так говорили. Все лидеры. А если вы не уверены, чтобы так говорить, учитесь. Но занимайтесь над собой. Получайте больше знаний. Подкрепите себя, чтобы вы могли быть в состоянии так заявить, что если вы ко мне попали, что вы точно состоитесь. Чтобы так уверенно тоже заявлять людям. Значит, да, статистика система группа 12. Числится по общим церкви, которые звонят, мы же звоним, некоторые говорят, мы не будем ходить. Или некоторые говорят, но мы ходим в православную церковь. Или некоторые говорят, мы перешли в другие церкви. Но вот те, которые говорят, мы считаем себя членами церкви, 46 984. Почти 47 тысяч человек. А из них только 16 141 ходят постоянно в группе 12. И что мы можем делать? Что нам делать, чтобы это все улучшить? Когда я разговаривал с этим Лерри Столхиллом, он мне рассказывал историю такую о пасторе в Богате, Колумбии. Этот пастор, они поставили систему, но там очень жестко как-то. И я всегда боялся и боюсь этой жесткости. По 3 раза или по 4 раза в неделю ходя на группу, и это еще кроме школы, и я боюсь, чтобы не согнать людей. И не хотелось бы это делать. Но есть некоторые вещи, но у них сработало это. А потому что другая культура. То есть в эти страны, где Африка, Южная Африка, люди имеют такую ревность. И они посчитают лидера чуть не как Бог. И это очень хорошо работает. Но, короче, что он делал? Они начали эту систему делать. Они делали школу. И это то, что я подхватил. Школу, библейскую школу, чисто для подготовки лидеров домашних групп. Вся церковь проходит. Это все. Ну, все заканчивают, допустим, АБС, то есть встречи с Иисусом АБС, но лидерская школа обычная, библейскую школу заканчивают. Кроме этого всего, они должны
целенаправленно. Чтобы, потому что это наша, даже когда мы задавали вопрос, почему не работает домашняя группа, потому что многие люди просто не знают, как, не то, что как вести, они подготовлены. То есть получается, что мы выпускаем неподготовленных кадров на битву. И очень много поражений может быть оттуда. И получается так, что желательно, чтобы мы подготавливали всех лидеров, все без исключения. Все. Даже те, которые уже, по несколько лет ведут группы. То есть это хорошо всегда. И каждый год будет, как мы называем это, переаттестация. Каждый раз. И это будет длиться только 3 месяца. Что мы решили делать? Вот так сегодня, как мы на лидерском, я сделал общий такой, мы сделали духовный совет открытый однажды. На прошлой неделе кто-то здесь попал отсюда, в четверг. И что мы решили делать? Каждый понедельник, вы помните когда-то те, которые ходили раньше в церковь? Мы раньше, каждый понедельник имели что? Лидерское. Всегда было, каждый понедельник лидерское. И все бежали сюда, на общий лидерский. Но теперь не будет так круглый год лидерский для всех. Как будет? Мы решили сделать, чтобы с января месяца мы дадим время нам перестроиться. Поэтому пишите это себе. Января месяца мы хотим делать лидерские подготовки. Просто школа подготовки лидеров домашних групп и переаттестации для уже существующих лидеров. Что это значит? Значит, все мы, которые здесь, и другие, кого сейчас нет, мы будем 3 месяца, каждый, только раз в неделю, эта школа. Каждый понедельник ходить на школу в течение 3 месяцев. Сколько уроков получается? 12. 12 уроков. Даже если вы пропустили какой-то квартал, да, вы можете всегда, это будет идти как АБЦ, то есть по кругу, как бы передаваемо это, как это называется? Круговая система. То есть, если кто не успел, вы можете любой момент начать. Самое главное, чтобы вы проходили все, каждые 12 уроков и сдали экзамены, а потом, послушайте, что мы будем делать еще. Это интересно будет. Потому что на сегодняшний день очень много вещей неправильно происходит. Даже пока я это говорил на лидерском, на посту здесь, это слава Богу, что я это сделал открытым. Я говорю, система, это от Бога система. Иисус наша система 12. И один парень прибежал, и, я его пригласил. Я говорю, скажите все, что вы хотели. И он начал философствовать, И, оказался шизофреник какой-то. И он, оскорблял. Конкретно оскорблял. И вызывающе себя вести. Такой человек мог бы быть лидером нашей церкви. А он больной, он свое. И я слышал, что есть некоторые тоже люди, которые говорят, десятину не надо, они лидер. Не надо собирать десятины. Это Ветхий Завет, и разные какие. А некоторые вообще собирают свои десятины для своих домашних групп, отдельно и в церковь не приносят. Разные какие-то. И что мы решили делать? Будет положение, мы разработаем. Слушайте внимательно. Мы хотим разработать такое положение, чтобы каждый человек, слушайте внимательно, чтобы каждый, кто ведет группу, знал, что значит вообще группа 12. Чтобы разработать такое положение, конкретное положение. Что такое группа 12? Это с одной стороны. Положение. Кто такой лидер группы 12? Я правильно говорю, девушка? Что такое группа 12? Пишите это себе, если я правильно говорю. Это, во-первых, кто такой лидер группы 12? Так? Что нужно делать в домашней группе? Что ожидается от лидера домашней группы? И ожидается от членов. Кто считается членом домашней группы? В конце концов, у лидера будет сертификат и удостоверение, что он полномочный лидер пасторства Божьего и полномочный вести группы 12. Мы доросли до этого или еще нет? После 10 лет церкви. Нет? Я думаю, это нужно. Плюс того, этот лидер, до того, как он получит право вести домашние группы, не только сдает экзамен или экзамены, он также должен подписать договор с церковью. Что значит подписать договор с церковью? Значит, есть требования к лидеру и есть требования к пастору и к церкви.
мы разработаем это вместе, мы с вами согласим это делать. Духовный совет и вас. И получается, что это человек подписывает, что да, я лидер домашней группы, и я подписываю, и мы вам даем удостоверение. И получается, что, допустим, если этот человек начинает учить неправильно, мы уже вправе говорить, но мы уговорили, условия договора, что люди это не принадлежит ни тебе, ни мне как личность, это принадлежит церкви, сила веры, огонь пробуждения или посольство Божье в общем. И человек знает, что даже если ты получишь откровение, что тебе надо уйти с посольства Божьего, ты должен уйти без группы. Группа остается собственность, не собственность, вообще-то Бога и церкви, члены посольства. Такие вещи. Мы будем много таких условий вырабатывать. И если человек заболеет, допустим, лидер, так церковь должна в чем-то помочь. То есть, этот лидер имеет право обратиться тогда в церковь или что-то проблема, чтобы церковь тоже помогла, потому что она служит здесь официально. Вы видите, вы понимаете, да, о чем речь? То есть, потому что он служит официально, он имеет право, чтобы мы помогли этому человеку. Или кто-то умер, мама, папа умерли, и нужно что-то делать. То есть, должно быть у нас более такое отношение, не просто ради Бога. Вы понимаете, да? Более ясное, да. Более такое четкое, более... Конечно, может быть, кому-то не захочется это делать, что я все равно для Бога. Не ради вас. Мы понимаем, что вы это нормально всегда будете. Все будет всегда хорошо, у вас всегда, вы всегда справитесь. Но ради тех, которые не всегда могут справляться. Ради тех, которые, и могут иметь нужды в чем-то. Ради тех, которые могут где-то недопонимать. То есть будет уговоренные отношения. Будет уговоренные отношения или уговоренные отношения. Договорные отношения. То есть такие, как вы думаете, да, соглашение двух сторон. Права и обязанности. Да, как гражданство. Права и обязанности гражданина. Да? И тогда эти все, извините, пожалуйста, эти все ерунды, которые происходят иногда, которые ты слышишь, просто прекратятся. Допустим, лидер говорит, я же твой лидер, одолжи мне $2000, я же тебе... Это должны все это писать, что это такие вещи нельзя. И если даже будет делаться, тогда это должно быть между вами, личностные отношения. Причем, у вас должно быть это с договором, или как это, расписка. Потому что люди это делают без расписки. Ты еще расписку требуешь. Значит, ты вообще не духовный. Ты меня не доверяешь. А потом приходят ко мне, да? А я говорю, а где расписка? Как это неудобно у брата требовать расписку. Как это у лидера просить расписку? Это же мой лидер. Как это? Действительно, я понимаю, это же мой лидер. Получается, что у нас пробелы есть. У нас, получается, пробелы есть в этом случае. То есть, такие вещи, я думаю, нужны, братья и сестры. И я думаю, что это даже вопрос вчерашнего дня. Хотя, я не уверен, что все то, что я сейчас вам говорю, что это есть даже в Колумбии. Они до этого еще не дошли. Но что я понял из этой Колумбии? Что нужно сделать. Это то, что не хватало. Потому что всегда все жалуются, что пастор, у нас нет проблем с своими 12. Мне говорят мои пасторы, что наши 12 классные, все работы делают, ответственные, хорошие. Даже их не 12, порой тоже хорошие. Но уже 3, 4 и 5 уровни уже не знаем, что там творится вообще. Потому что они сами слабые, они же новообращенные и сами должны вести. И получается, они подготовлены. Вы понимаете? Получается, что нету школы систематически, которые готовит, которые помогает, которые утверждает и выпускает лидеров конкретно. А что значит выпускает? Слушайте внимательно. Будет, это условие школы будет, что если человек закончил школу и не ведет еще группы, он не получает сертификат и не получает удостоверение. Только тот выпускник, который уже набрал хотя бы половина. То есть 6 человек считается лидером в этой церкви. Пишите это себе. Будет считаться лидером тот, у кого уже есть хотя бы 6 прихожан в группе.
I on получит уже удостоверение. Он получит уже контракт подписанный. И церковь будет иметь обязательства перед ним. И он тоже перед церковью. У кого нет чести будет расти. И пока будет, он будет считаться официальным лидером. А остальные, у кого нету, пускай растет. Пускай растет, пускай усовершенствуется, пускай старается, пускай идет. Он будет считаться как начальная группа или начинающая группа. Это, наверное, будет считаться просто как домашняя группа, но не как официальный лидер. Это будет считаться как домашняя группа, 2 человека, 3 человека, 4 человека. И да, он считается просто домашняя группа, простые. И будут домашние группы, но не будут такие... Да, если вообще... Он должен, конечно, прослушивать. Я думаю, что это понятно. Он все равно должен прослушивать курс. Тот, кто не прослушивает курс, вообще не будет иметь права вести никакую... Собрать, даже 2 человека не будет иметь права. Половина просто. Что мы двигаемся к 12. Это группа 12. Но мы же не будем ждать, пока все наберут 12. То есть не все способны или сразу готовы вести, сразу 12. А если у них 12, половину этого можно уже признать таких людей. Или только 12 считаться. Или может быть 12 действительно делать. Или может быть слабые группы. По 6, они говорят, пастор Наташа говорит, может быть слабых собрать в кучу, чтобы добрать до 12. А потом... Не, я думаю, что... Я лично думаю, можно признать те, которые уже 6 имеют, как официальный лидер. Они будут расти, это же не конец. Мы просто поощряем их, что мы вас признаем, что вы молодец, вы стараетесь, вы уже начали что-то делать. Пастор Юрий Иванович, 6 это не конец. Даже люди, которые будут иметь 2-3, все равно мы признаем их. Но только мы не можем им дать сертификат, это ответственно пока. Мы будем их признавать как домашние группы. И они будут существовать наряду. Пока они не дорастут до 12 или до 6 хотя бы. Вот, короче, это все, пастор Анатолий, вы, пожалуйста, разрабатывайте это все с духовным советом и будете нам приложить это все. Но, что я думаю, самое главное все, слава Богу, что это идея школы. Я не знаю, как для вас, но для меня это пробилось просто так. По какие темы будут примерно? Допустим, как набирать, где найти группы 12? Где найти людей? Во-вторых, как работать с людьми? Что делать, чтобы люди к вам шли? И будут тренинги такие, которые автоматически позволяют вам тренинги уметь это делать. То есть практические упражнения. Как вас будут научить действительно работать с людьми, чтобы вы смогли с ними работать, чтобы они могли доверять вам. Как решать проблемы людей? Как быть хорошим лидером у нас вообще, о лидерах много сказано, но именно для группы 12 конкретно у нас мало сказано. Поэтому мы будем, и все пастора будут учить там, все успешные люди, как нам работать с людьми, то есть самые лучшие у нас люди, мы будем искать, кто может какую тему считать, чтобы одна тема дополнялась другой темой. Я не знаю все темы, которые будут, но нам скажут. Так что 6 января, или когда мы школу начинаем, какое получилось нам? 10 января, напишите, мы начинаем общая лидерская школа для подготовки лидеров 12. Это длится 3 месяца, годовщина длится. А потом после годовщины мы начинаем еще второй поток. Для тех, которые не успели, то есть до апреля, а потом в апреле до июля, а потом те, которые не успели, до сентября, а потом мы отдыхаем. Сентября, получается 4 месяца, 4 у нас в году. В сентябре у нас будет 3 месяца, только 3 школы у нас будет. Подготовка в году, 3 школы подготовка лидеров. А 3 месяца, один квартал останется только для пасторской школы. Значит так. То, что я думал, что революционно, то, что я хотел вам сказать, это по поводу школы. Это Бог нам дает эту возможность.
И вы знаете, когда этот пастор был расстрелян из Колумбии, а я отношусь к этому серьезно, потому что меня, конечно, не расстрелят, но что угодно может быть. И он уехал из страны. И когда он уехал из страны, как будто уже все, церковь должна развалиться. Они перестали вообще считать членов. Какая стратегия? Они перестали считать членов. Потому что у них уже было 100 тысяч и так далее. И у них было 10 тысяч лидеров. Они считают только лидеров. Кто выпускник? 80% выпускников уже имеют домашние группы. Поэтому они считают только выпускников домашних групп. И у них 10 тысяч было действующих лидеров домашних групп, когда он уехал. Но 3 года спустя, после того, как он уехал, у них уже, только не пойму, 250 или сколько? 250 или 70, я не знаю, могу. Либо 250 тысяч лидеров домашних групп, либо 75 тысяч, лидеров домашних групп. Только действующих домашних, не членов церкви, а лидеров только. У каждого из них 6 или 10 или 12 или сколько. Почему? Потому что стратегия, система поставлена, и все. Он уехал, но пастора его продолжали готовить, прихожан. Даже не важно, кто ушел, когда он уехал, кто остался. Школа же продолжала работать. И все выпускники школы, это обязательные условия, должны набирать группу. И они набирают группу дальше, и все. Школа работает, и все. Школа работает, и все. Кроме других школ, все члены церкви, они делают АБС, встречи с Иисусом, 7 уровней подготовки, или какие там уровни подготовки, и школа группы 12. Школа группы 12 и лидер. Школа группы 12 и лидер. Школа группы 12 и лидер. Его как конвейер. Так. Если мы сможем поставить эту систему, я думаю, что будет будущее. Потому что когда люди подготовлены, это намного более эффективный и стабильный результат, чем на ура. На ура это только благодать держит. Когда на ура, или когда просто кто пришел, кто хочет стать лидером, кто сам стал лидером. А когда люди подготовлены, целенаправлены, намного ты уверен в них. Тем более, когда уже документ, когда договор, когда уже удостоверение, когда уже все официально, намного сердце спокойно. И тогда авантюристов мало будет, меньше будет. То, что мы стараемся говорить, понятно, нет? Это есть в Библии. Марка, 3 глава. То есть, из 4 кварталов в году, 3 из них будут использованы для домашних групп, лидеров домашних групп. А 1 будет для пасторских все-таки. Нам надо все равно продолжать выпускать пасторей. Кроме того, что люди есть домашних групп, лидеры домашних групп. Марка, 3 глава, 13 стиха. Потом зашел на гору и позвал к себе, кого сам хотел. И пришли к нему. То есть он пошел на гору, позвал, кого хотел. И поставил из них 12, чтобы с ним были. И чтобы посылать их на проповедь. То есть они должны были быть с ним. То есть обучение проводить. С ним лично. И я буду лично это делать, этим заниматься, вот это лидерский. И иногда я сам буду сидеть. Понедельник. Почему? Я должен сидеть, чтобы слышать, чтобы мы все вместе. Даже, давайте мы так сделаем. У кого очень успешный, кроме пасторей, у кого очень успешное движение по ветке. Если вы имеете 3 уровня, начиная с себя, то есть кроме вас, вот вас, а потом вы имеете свои 12, а потом имеете 12, а потом у вас уже пошла 3-я ветка. Поднимите руку, если есть такие люди здесь. Ни у кого, ни один человек. Я думаю, если есть такие люди, нам надо у вас учиться просто. Хочу, чтобы вы учили в этой школе. Хорошо, если люди, которые 3 ветки плюс вас, то есть вы 1, ваши 12 2 и ваши 144 3. Есть такие? Кроме пасторей наших, которые официальные. Встаньте, пожалуйста, на ноги. Те, которые имеют такие 3 ветки. Да, получается 144. Одна девушка, сестра у нас есть. А 2.
Кто еще там? 3. Кто там 3 сзади? Я только одно вижу, что вы лезете, и вы смотрите назад, в джинсы. Да, давайте все вы, короче, идите сюда ко мне. Все, которые имеют 144, эти, которые стали, идите сюда все. С аплодисментами, конечно, с сопровождением. Давайте все, Руслан, давай. Это вы, герой. Сюда вот. Страна должна знать своих героев. Девушка, давайте, быстрее, быстрее. Если вы ко мне идете, нет? Вы сюда, это вы сюда, давай, помогите ей подняться. 3 человека, 4. Ну вот, вы наши учителя, получается. Давайте сюда. Вы из какой церкви? С центральной. Днепровская, пастырь Топы. Вот, это столбы вашей церкви. Кто там видит? Смотрите, это ваши столбы. Потому что, если мы сейчас начнем школу, вы посмотрите, что у них пойдет. В этой Колумбии один из лидеров, он лидер молодежи. У пастора, 144, а у него уже 1767, да. А потом у него 5, короче, его сделали лидером молодежи. И каждый месяц у него сбор всей молодежи. У него каждую неделю, каждую субботу, 18 тысяч стадион, только свою ветку молодежи. Каждую неделю. И теперь, это было раньше, 3 года назад, теперь у него сбор молодежный своих, это самое ветку. Он только вырвался и пошел 70 тысяч. Молодежь сам собирает. Только потому что он пошел расти свою ветку. Короче, что это пастор сделал? Он передал церковь. Не своим пасторам. Он передал этому парню. Пастор сейчас в Колумбии Нико Стелянос. Почему он ушел, этот пастор? Потому что в группу президент страны попал. Тоже они начали делать, короче, если 250 тысяч домашних групп лидеров, они, короче, охватили всю страну настолько, что сам президент попал в группу 12. И президент пришел на годовщину у них и выступает и говорит: я в этом году хочу сказать, прошу прощения у пастора и у церкви, что в этом году пропустил 2 домашние группы. Вы помните, вы, наверное, слышите по телевизору, борьба сейчас началась власти с наркоделцами, потому что он верующий. Президент. Значит, это ваши столбы. Вы откуда? Центральная церковь. Центральная церковь. Молодцы. Провозглашение слова. Это пастор Ирина? Вот. Конкретные люди. Давайте сюда, ко мне. Я еще говорю, что если мы начнем школу, что тогда будет твориться? Вы будете иметь, наверное, 5 уровней. Так и будет. Как вам удалось это делать? Пастор Сандей, я, может быть, не совсем правильно понял, но я уже провозгласил. Ситуация такая, что у меня... Если у вас нет, 144 еще нету, но у меня уже 3 уровень начался у многих. Но неплохо. Давайте, расскажите. В принципе, это обычное явление, по-моему, группа. Как для меня. Группа 12 – это группа 12. Мы ее проводим регулярно, мы ее не пропускаем. У нас люди тянутся в группу, стремятся в группу. И есть инициативные христиане, которые начали тоже вести, так сказать, 3 колено уже пошло у нас. Молодец, я понял, что вы говорите одним словом, что у нас просто серьезное отношение к этому. Что у вас серьезное отношение к этому. Спасибо. А вы что скажете? У нас тоже серьезные отношения, и еще просто мы приоритетом, нас пастырь учит всегда, что приоритет, то есть, что мы это посольство Божье, и в общем, в приоритете у нас стоят общецерковные мероприятия всегда. То есть, если, например, лидерский или общецерковный пост, или посты летний, зимний, мы всегда это ставим в приоритет. Или, в общем, в приоритете у нас всегда стоит центральная церковь. И И как это могло помочь группе 12? Я просто сразу увидел, что помазание, оно стекает с головы на бороду и на края одежды. И все, что нужно мне, это стать просто под это помазание. Оно уже есть на старшем пастыре, оно есть на 12 пастыре, оно стекает дальше. Если я стану просто в этом помазании, буду послушен всему, то, что есть в церкви, то я буду лидером без слез.
грубо говоря. Лидером без слез. Класс, мне это нравится. Ну, я вважаю, що мій секрет моєї домашньої групи, в першу чергу, це в тому заключається, що всі люди, які ходять до мене, в першу чергу, на групу, вони вже більше 6 років, іменно я являюсь їхнім лідером. Вони змогли в мені побачити лідера і ту людину, яка являється відповідь на їхні проблеми, не просто на привозглашенні цього слова. Реально, дуже серйозні проблеми Бог вирішував тільки тоді, коли люди приходили на домашню групу. В першу чергу, це турбота про кожну людину, зокрема. В першу чергу, не погляд на ту кількість, яку потрібно набрати, чи скільки буде людей завтра, післязавтра, а нема значення, чи одна людина, чи 1000 людей, серце повинно хвилюватись точно так, як би у вас була одна єдина людина. І потім, коли ви зможете... Ты уже несколько пунктов сказал. Во-первых, это стабильность. То есть те 6 лет ведет одни и те же самых людей. Это потрясающе. Вообще, чтобы удержались у тебя, значит, это уже не командой, командно-административной системой. Это точно, значит, любовь есть и забота. И поэтому ты сказал, второй пункт, это забота, любовь о конкретном человеке. Третий, что ты видишь себя как освободителем, решением их проблем. То есть лидер должен себя видеть как решение проблем этих людей. И они потом это видят. Потому что эти люди видят, что это их решение, да? Дальше. І навіть сьогодні зранку одного мого учениці, скажімо так, відбули серйозні проблеми. Повністю затопили їй офіс, який вона збиралась здавати в оренду. 3 дня перед тим в неї вкрали сумку і $700 в ній. Ще перед тим, тиждень назад, були серйозніші проблеми. І сьогодні весь затопило офіс. І коли вона зранку ми зустрілись, вона каже, ну що це таке за полоса невезіння? І я взяв дерзновення і сказав, все, це останнє, що було дьяволу вдалося в твоєму житті зробити. Ви знаєте, і вона повірила, і вже ввечері я сьогодні з нею розмовляв. І вона каже, ти знаєш, це не полоса невезіння, це навпаки мені повезло, що ти мене заставив сьогодні зранку приїхати в офіс. Тому що якби вона приїхала туди в четвер, там би вже б ні від меблів нічого б не залишилось. Ось, і коли люди бачать ваше відношення, що ви до них відноситесь не як проповідник до просто великої кількості людей, як євангеліст. Домашня група і домашня система 12 – це то, якби ми могли стати пасторами-сандеями і дати ту любов, яку може дати пастор Сандей. Люди повинні відчути любов іменно пастора Сандея через вашу домашню групу, особисто до них. Якщо ви зможете донести, що пастор Сандей не безучасний до їхньої долі і до їхньої судьби, люди від вас нікуди не дінуться. Різні були ситуації за цих 6 років. Хтось відходив, хтось сумнівався, хтось розчаровувався, тому що люди до них не йшли. Але із-за того, що була стабільність, через півроку вони знов брали дерзновення набирати людей. І ви знаєте, тільки любов і турбота про людину, вона може зберегти і приумножити наші домашні групи. Класс, молодец, правильно понял. Вы знаете, Вот, я знал, что вообще вы меня шокируете. Вы вообще-то же в церкви только 2 года. с 2000 года. В этой церкви. Да. Но 4 года. То есть я точно знал, что здесь хотя бы 10% людей 2 раза старше вас в церкви. Как вам удалось 3 ветки сделать за 4 года, пока успели покаяться, успеете состояться, стать лидером, и успеете уже 3 ветки под собой развить. Это молодец, это, я вам скажу, героизм. Не все пасторы могут это делать, похвастаться. Вы знаете, набрать людей – это нетрудно. Это совершенно нетрудно. Надо просто в своем сердце уже видеть, что они уже есть. Потому что, например, как? Идти в послушание пастора – это вообще самый идеальный вариант. Пастор Константин у меня очень радикальный лидер. Он сказал так: на колени, и чтобы было 144 через 3 месяца. И все. И здесь начинаешь просто думать, каким образом. Вы знаете, когда он мне доверил вести 3 дня с Иисусом, я увидела этих людей, увидела те глаза, которые горят желанием.
И в то же время, вы понимаете, люди приходят с различными проблемами. И когда ты к ним со всем сердцем, они просто идут за тобой, они бегут за тобой, они ищут решение своих вопросов. Вы знаете, и когда вы перед ними показываете то, что вы делаете, то, что вы не останавливаетесь, своим примером, вы знаете, и когда они видят успех в вашей работе, они просто бегут за вами, просто бегут. У меня вот, честно говоря, где-то, в начале года я просто, как говорится, приняла решение просто никого не звать в группу, просто не звать. И вы знаете, но молилась за то, чтобы люди шли. И вы знаете, просто после каждого служения 3, 4, 5 человек ко мне подходят и просят, чтобы их взяли в группу. Чем это объяснить? Это трудно, наверное. Любовью, да? Вы молитесь Богу, служите людям, вы же служите им, да? И они приходят. Здорово. Вы хотите что-то добавить? Просто я хочу, чтобы каждый из вас, кто не имеет 12, да, или 144, пожалуйста, приходите на все служения. Перед служениями уже начинайте работу с людьми. Вы посмотрите на зал, они просто ищут вас глазами, они хотят с вами разговаривать. Молодец, вот вы затронули сейчас очень серьезную тему. Некоторые новообращенные говорят, мы приходим, но ты чувствуешь, что ты просто материал, ты просто приложение, ты просто, то есть с тобой разговаривают, а у них глаза, хорошо, садитесь, глаза бегают, то есть в тебе не заинтересованы. Это то, что она говорит. То, допустим, один человек говорит, я пришел в церковь, здравствуйте, люди говорят, да благослови вас Господь, благослови. И все через твою голову это благослови вас Господь вылетает. То есть тебе не заинтересованы, что нету конкретно. А это, если честно, если есть одно качество, которое у меня есть, то, наверное, это точно есть. То есть я могу так концентрированно слышать, даже когда человек говорит ерунду, что ты подумаешь, что он единственный человек в мире вообще. То есть я в этот момент я отрезаю весь мир, вот только он есть. И раз затронули тему, что помазание пастора Сандея, то если даже что-то есть, о чем я желаю, чтобы было у кого-то из вас, то это благодать было бы неплохо. Потому что это действительно позаботиться о людях и включить себя в его судьбу, его положение, как будто он единственный человек. Кто когда-то был у меня на приеме, то понимает, о чем я говорю. Или как мы общался. Как будто ты важнее президента, ты важнее. Даже если я что-то делаю в это время еще другое, я все равно тебя слышу всей душой. Как будто у меня вообще нет проблем. А у меня дел миллион. Но все равно это позиция, что мы решили, приняли решение просто служить людям, быть ответом. А это начинается с того, чтобы замешать людей. Если ты не заметишь сначала, ты даже ты не сможешь им помочь. То есть замешать. И она говорит, не просто те, которые придут к тебе на домашнюю группу, она говорит, смотрите в зал, приходите раньше на служение. Потрясающе. Посмотрите, это 4 года в Боге. Приходите на служение раньше. Вы не пастор, просто потому что ты хочешь любить кого-то, заботиться о людях, приходишь раньше. Ты смотришь, и ты знаешь, ты сразу видишь, кто нуждается. Ты приветствуешь людей, ты благословляешь людей, и сразу они прилепляются к тебе, потому что ты не просто слова говоришь, что ты любишь, или благослови вас Господь, ты заботишься о них. То есть ты просто приходишь в церковь, и уже приветствуешь людей, прикасаешься к ним, и ты думаешь, а у меня свой проблем хватает. Молодец. Пока твой проблем хватает, и тебя нет времени для других, эта проблема будет тебя задавливать. Но когда то есть мы не должны позволить, чтобы наши слезы собственные закрыли нам глаза от чужих нужд. Наоборот, когда ты начинаешь поднимать других ношей, помогать другим людям, освободиться от тяжести, тогда Бог обеспечивает тебя теми, которые твои тяжести соберут, и тебе помогут освободиться от твоих личных проблем. Это духовные принципы. И они работают, это духовные принципы.
И поэтому она могла, хотя она не самый старший человек в церкви, она могла за эти короткое время иметь и собирать, иметь 3 ветки. Но не расстраивайте все. Я просто говорю за то, что если они могли это делать, даже сейчас при таком недоработанной системе, которая у нас есть, то через какое-то время, когда уже школа, вы представьте себе, что вы все, мало того, что вы проходите школу, вы проводите своих людей. Каждый лидер будет заинтересован, чтобы все свои люди прошли эту школу, чтобы его люди все могли закончить группу 12, лидеров группы 12 и набирать свои группы. Поэтому, если вы проводите все своих людей, ладно, даже если не 100% они наберут, пускай будет 50%. Это уже хорошо. То есть, когда будет система, в большей вероятности, что ползала уже скажут, да у меня 3 уровень, а у меня 4 уровень, а у меня 5 уровень. Это будет зависимо от того, кого вы направляете в школу. А тем больше вы направляете в школу, тем больше ваша ветка же будет идти, развиваться. Вы понимаете, в чем дело? Есть вопросы. Но мы, конечно, все то, что я вам принес сегодня, это всего лишь идеология. То есть мы даем идеи. И это то, что я думаю, что Бог... Я получил облегчение, когда я это понял. Что надо делать эту школу 3 месяца, раз в неделю, не надо нагружать людей, раз в неделю, каждый понедельник января начиная. Кто успевает, кто не успевает, но мы отмечаем. Это будет занятие по спискам. Лидерское собрание уже будет по спискам. Чтобы мы знали, кто закончил, кто не закончил, и так далее. І екзамени, і тренінги, і так далі. Що ви хотіли додати? Я хочу додати, що в першу чергу, коли ви берете відповідальність за інших людей, вам прийдеться стати для цих людей відповідь на їхні нужди, по-перше, а по-друге, ваші справи і ваша проповідь не повинна розходитись із ділами, які ви виконуєте. Наприклад, якщо ви говорите людям про те, як досягнути успіху і їх вчите, ну вони в вашому житті не бачать не бачать вас як людину, яка виконує і намагається досягнути якогось успіху. Якщо вона бачить, що ви лінивий, якщо вона бачить, що ви можете обіцяти і не виконати, що ви можете сказати, що так, буде в такий-то день домашня група, а ви не прийдете або ви запізнитесь. Люди вам нічого не скажуть, але вони зрозуміють, що ви не серйозна людина, і вони розчаруються, і вони не захочуть ходити потім ні до вас на домашню групу, ні в іншу домашню групу. І надзвичайно важливо відповідати за те, що ви вчите інших людей, ставати зразком для людей, тому що ви вже стаєте на виду. Бог піднімає на якийсь рівень, і на вас уже, скажімо, дивляться під мікроскопом. Як ви ведете, що ви виконуєте, як ви обіцяєте і як ви виконуєте те, що ви обіцяєте. І важливо стабільність проведення домашніх груп. Ніякі проблеми не повинні помішати вашій домашній групі. Це, якщо ви приймете в серці рішення, що ви будете проводити групу, не десь під сценою, не десь на вулиці, розумієте? А прийміть дерзновення. Ось у мене ті люди, які приходять, вони вже не вміщались в мою квартиру. І Бог дав благодать, що сестра з домашньої групи, в неї велика 4-кімнатна квартира. І є можливість проводити у неї зараз. Не смущайтеся, якщо вам немає де проводити. Прийміть рішення. Постарайтесь прийняти вірою, щоб ви могли проводити і в домашній обстановці, домашні групи. В цьому також я бачу великий плюс, тому що люди в домашній обстановці, вони відкриваються, вони можуть признаватись один перед одним, вони розслабляються, вони не напряжені, вони нікуди не спішать, в принципі. Спасибо. Второе, что откровение, которое я получил, пока я был в Америке, это тоже четко и конкретно. Я даже более уверен об этом втором откровении, чем о первом. Это то, что, слушайте, друзья, Бог положил мне на сердце и подтверждение через многих людей, что скоро приходит время, сейчас мы уже вошли в это время, когда Бог хочет доверять верующим людям, не только нашей церкви, по всему миру, христианам, через порядочность, через серьезные отношения, особенно те, которые в бизнесе. Бог будет доверять людям большие деньги. И не миллионы, но даже миллиарды. Это 100%. И даже я это говорил здесь, и пастор Юрий Иванович мне тоже говорит,
Бог только что это им говорит. Я хотел ему говорить, чтобы молиться об этом, а он хотел мне говорить. И, есть видение и так далее, я не хотел задержать вас. Но это конкретно. Бог уже начинает сейчас высвободить финансы для Царства Божьего. И в чем будет испытание? Бог будет эти деньги давать только для тех, которые хотят заработать деньги. Только для Бога, для Царства. Чтобы сами себе поставили на зарплату, а все дают просто на Царство Божие. А вы знаете, откуда я это получил? Это одна сестра получила подтверждение на это, когда я это говорил на посту, и она мне дала, помогла мне, она была у меня сегодня, и мне сказала, что Бог мне так сказала, что доверу только тем, которые могут умереть. И она говорит, Бог мне ей сказал, что она должна хранить, оставить себе только 5% из ее зарплаты. И она начинает говорить, Бог ей показал миллиарды. Она должна себе только сейчас уже, когда уже пока еще ничего нет, оставлять только 5%. И остальное Богу. И потом расшивается пошло. И один человек в церкви, в Америке, уже живет в Америке 15 лет. Бог ему показал такое видение. Он не спит, живет, он просто видит, какой большой город, как Нью-Йорк, и внизу миллионы толпа людей. И он видит себе воздух стоит, и видит Иисус в сторону стоит. И напротив него, как бы с другой стороны дороги, стоит сатана. Иисус закрывает сатану рот, не дает ему говорить, а брату этому говорит, я тебе даю власть, говори, сатане. И он говорит, я начну говорить то, что я не думал. Он говорит, Иисус вкладывает эти слова в мои уста, что дьявол, все, твое время пришло к концу. Ты раньше собирал деньги, золото и серебро, которые принадлежат по праву Богу, и ты владел это, и управлял этими золотами и серебрами, и использовал и это золото и серебро, чтобы эти все люди внизу, эти толпа, эти все миллиарды людей, чтобы их держать в неведении, нечистоте, беззаконие, в грехе. Ты заключил их в тюрьму через те же самые вещи, которые Богу принадлежат. Финансы, деньги, золото и серебро. Но теперь послушай, твое время пришло к концу. Теперь Бог, Господь начинает давать власть Ему, верующим людям, верующему народу, чтобы они эти деньги собрали у своих рук и использовали эти же деньги, золото и серебро, на то, чтобы освободить те, которые которые в этом заключении, которые в этом тюрьме. Что эти же твои оружия, которые ты использовал, чтобы их заключить, это же оружие будет использовано, чтобы их высвободить на свободу. Аллилуйя. Возьмите это пророчество. Возьмите это, потому что этот же брат, он 15 лет живет в Америке. Он не мог даже в школу своих детей послать. Не мог. В колледж послать. Они закончили школу бесплатно, но в колледж не мог. Через год, как ему Бог это показал, он говорит, мои глаза открыли, бам! Теперь за 2 года он миллионер. Он даже не мог заработать 1000 раньше. Когда глаза открыли, откровение получил, говорит, все, его вера от возможности, он начал искать. Но он начал искать. Как же это так? Если Бог говорит, что он мне даст в руки верующим, я ему, им верю, и они будут использовать, чтобы освободить. Он говорит, а как? Он начал читать книги просто. Он говорит, я начал видеть такие возможности. Он говорит, Боже мой, я на стройке 15 лет тратил свою жизнь. Все есть в интернете. Даже один человек мне тоже подошел, говорит, пастор, это не тяжело. В Америке там, говорит, просто наберите на английском, миллионер в интернете. Говорит, миллионер. Или как стать миллионером. How to become a millionaire. Он говорит, есть сайты цели, которые существуют. Мы даже не знаем. Христиане не знают, говорит. Он говорит, я за год сделал миллион. Это человек говорит. Только считая на английском материал, информации, которые разные миллионеры пишут статьи. И Бог сейчас очень начинает это все вернуть в руки верующих людей. Я не вижу пастора Валентина. Бизнес-пастор. Не ходит. Но мой представитель есть. Давайте сюда, сестра. Еще одно предложение. Это как просто сцепилось на эту мою поездку в Америку.
Просто сыпалось мне. Такие приложения разные. Такие, они знают. Я уже им дал много. Так что, если у вас бизнесмены, пускай они идут в этот бизнес-центр. То я им передаю все бизнес-приложения, которые приходят. То есть такие, начали просто сыпаться мне в голову. Эти бизнес-приложения. Одно из них, Украина, не Украина, Беларусь, бывший пастор, он был пастором. И тут у него начали такие проблемы в семье. Жена начала скандал, ну, жена его выгнала из дома, короче, церковь ему сказала, ты не можешь быть пастором. Ну, потому что он сам ушел, говорит, ну, если у меня такой непорядок в семье. Короче, он говорит, за что мне такая беда? Он был в Израиле пастором. Его выгнали вообще и выдворили из Израиля в Америку. Пастор Наташа его знает. И, короче, и он там сидел в тюрьме, потому что жена посадила, жена, ну, имела проблему какую-то. Короче, и он вышел с тюрьмы, и, короче, он пошел в депрессию, а он говорит, Бог мне раньше уже давал пророчество. Он говорит, мне там пророчествовали, у тебя будут миллионы денег, ты будешь помогать телокрестам. Он говорит, откуда? Я же пастор. А он говорит, я всю жизнь ждал, что миллионеры покаятся в моей церкви. И вместо, чтобы, ну, все пасторы, а только я так и думаю. Вместо, чтобы миллионеры покаялись, я вообще выдворили церковь, говорит. И, короче, с горы, послушайте, интересная история. Он пошел работать, он сейчас приедет сюда, вам сам расскажет. Пошел работать грузовозчиком, или как это, на трак, а? Водителем грузовика, потому что не профессор, не пастор. Водитель, он же мог ездить. И пошел, он даже не мог на грузовике, он пошел учился, он сделал, ну, на грузовике ездит. Но, потому что у него такая депрессия, он говорит, я даже не хотел ничего, его жена выгнала из дома, не была квартира, куда вернулся. Короче, как заработал. Сидит в этом траке и жил, и все жил. Он говорит, я начал делать такие заказы, выполнять такие, но молился только и ездил себе, целыми днями. Слушайте, короче, в результате он начал зарабатывать $10 000 в месяц. Потому что там это зависит от того, сколько ты работаешь. За миль платят 80 центов. Поэтому сколько миль сможешь ездить, столько тебе и заплатят. $10 в месяц. Он говорит, и президент компании заметил его, говорит, слушай, какой-то русский такой. А он начал брать учеников тоже и устраивать их на работу. Он говорит, все, кого ты устраивал на работу, все зарабатывают деньги. Говорит, слушай, я поверил в этих русских, и ты еще верующий. Приведи мне. Он говорит, мне нужно, компания, каждый год мне нужно 5000 водителей. Грузовиков. Он говорит, но если ты найди их в России, я буду им делать сам визу, я приведу их семью, жены, детей, устроим им школу, и визу, ну, вид на жительство будем делать. Даже если у них нету, ну, категории какой-то там, Б или В. Если даже нету категории В, пускай будет первой категории. Сделай для них школу, ну, переучите их на 2 месяца или что, чтобы квалификация, чтобы на грузовика, но чтобы были порядочные, как ты. И, короче, он сейчас уже набрал 3. Первая группа уже едет, следующая через 2 недели из Беларуси, потому что он оттуда, он собрал пасторей Беларуси, они обрадовали, говорят, вы знаете, как люди верующие. Бог уже нам пророчествовал, что такое должно быть предложение. Короче, братья, мы знаем, что это Бог пророчество уже дали нам, что будет. Короче, с Бисмика, в Беларуси собрали 300 водителей мужиков, мужчин, и уже эти 300 сейчас едут туда. А ему надо 1000 в год обеспечить. 1000 людей, 1000. И он сейчас, мне письмо сейчас, он говорит, дай мне 1000. Мы переведем все их визы, документы до конца года мы еще успеем, говорит. И мы сделаем им жительство. Но они должны по контракту работать, что определенный процент должны идти в церковь. И он говорит, конечно, ему тоже, это он президент, потому что он обеспечивает такое, ему платит, дает проценты. И он говорит, я лично зарабатывал на это дело 8 миллионов в год. 8 миллионов в год. Он говорит, конечно, компания тоже зарабатывает, потому что у них 90 000 грузовиков. 90 000 в Америке грузовиков. И ему еще надо 5000.
Поэтому, кто заинтересован в этом, я не хочу попасться. Поэтому я не беру заявление. Вы найдите людей нормальных, кто хотят, кто имеет призвание, кто хотят это делать. Как служение, прежде всего. Пойдите в сестре, как вас? Оксане. Или бизнес-центр. Вы разработаете, они там вам дадут заявление, или что-то. Вы напишите, или и вас будут готовить, или как-то поработать, чтобы не попали случайных людей. Чтобы это были христиане на самом деле, чтобы это были порядочные люди, чтобы это были люди, которые не позорят посольство Божие. Чтобы это люди были, которые американцы потом не скажут, что украинцы поприехали. И, то есть, вы понимаете, христиане, чтобы были. Вот такие у меня новости. А я думал, что вообще нашим людям не будет интересно. Но у меня столько уже звонков здесь было, потому что я только где-то там сказал. Я решил лидерам сказать. Кто умеет ездить. Но они дают сначала 3 года только визу. Потому что надо проверить, не убежит ли он, не пойдет грабить. А потом уже остановит. Короче, давайте станем. Будем молиться. Господи, в имя Иисуса, я благословляю Твой народ сегодня, чтобы Твоя рука пришла на всех нас. Мы просим, и мы знаем, что это возможно, только если мы будем организованными. Группа 12, церковь сначала будет так, потом все мужчины будут так, столько много людей. Господи, я благословляю Твоего народа сегодня. Прошу, чтобы Твоя рука пришла на всех. Мы запрещаем всякие атаки, всякие неприятности на лидеров, на всех членов церкви. Именем Иисуса мы провозглашаем благодать, милость и руку Божию. Во имя Иисуса, Господь, прикоснись ко всем нам, укрепи нас, подними падших духом. Господь, подкрепи каждого человека. И дай, Господь, Твою благодать и силу нам. Идти вперед и служить Тебе во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: